is it all right if I pray for you? Well, I see that you're not a bad person. You're a good person. Я вижу, что вы хорошая женщина. Вы неплохой человек. Вы хороший человек. Jesus is the Lord of your life, right? Иисус является господином вашей жизни, правильно? Okay, I knew that. But there's a spirit attacking your body. Two spirits. Есть два духа, которые атакуют ваше тело. I see one spirit in the lower parts of your body, like right in here, in this area, right here. Один дух в нижней части вашего тела. Вот здесь. And then I see another in spirit that's like in your maybe looks like in the lower back area. И второй дух в нижней части спины. You have problems there? How long? У вас есть проблемы там? Как долго? How long? Только уже 5 лет. About 5 years already. 5 years. Okay, so she has pain right now? У вас есть боль сейчас? Yes. Okay. Yes. Jesus is going to make you free. Иисус освободит вас сегодня. The devil has told you that you will die, but he is a liar. Дьявол сказал вам, что вы умрете, но он является лжец. You will live. Вы будете жить. In divine health. В совершенном здоровье. In Jesus' name. Во имя Иисуса. I see that spirit. Я вижу этот дух. In her right side, down low. В вашей правой части внизу. That he looks like he's smaller than a rat, but he sort of looks like a rat. Он чуть-чуть меньше размером, как мышь или крыса, но почти такой же выглядит. And I command him to leave. Я повелеваю ему выйти. In Jesus' name. Во имя Иисуса. And leave this planet in Jesus' name. И покинуть эту планету во имя Иисуса. Don't affect any of these people in this auditorium. Не трогай ни одного человека в этом зале во имя Иисуса. Now in Jesus' name. Сейчас во имя Иисуса. I command that area on her right side. Я повелеваю той части с правой стороны расслабиться. Understanding the word relax. Слово расслабиться. And surrender. И посвятить. Or yield. Уступить. Or accept. И принять. Are the same meanings. Это все одни и те же значения, как бы. So I want you to accept. Что я хочу, чтобы ты приняла. And surrender to God's healing power. И сдайся Божьей исцеляющей силе во имя Иисуса. Just keep on relaxing in Jesus' name. That right side. In Jesus' name. Okay. Now, in her lower back area. Сейчас в твоей нижней части спины. I see that demon is like a small snake wrapped around her spinal column. Я вижу демон, он как змея окружена вокруг твоей спины и нижней части. Leave the planet in Jesus' name. Покинь эту планету во имя Иисуса. And I command that area to relax, surrender. Я повелеваю этой эре расслабиться и сдаться. To God's power in Jesus' name. К Божьей силе во имя Иисуса. Now, I want her to stand up. Сейчас я хочу, чтобы вы встали. Do something you couldn't do before. Сделайте что-то, что вам трудно было делать раньше. Tell her to touch her toes. Tell her to touch her toes. Докоснитесь до ваших мысочков, как бы, до ваших мысочков. Amen. How much better? Ask her, how much better is she? Насколько вы лучше себя чувствуете? Намного лучше. Я полностью себя чувствую хорошо. I'm much better. I feel so much better. Amen. God's a good Praise God. Would you please tell us your name and where you're from? Мы приветствуем вас сегодня на это служение. Скажите нам, пожалуйста, ваше имя и как и откуда вы приехали? Мое имя Светлана, и приехала я со своей семьей с Украины. My name is Svetlana, and I came with my family from Ukraine. And what was the problem that brought you here today to be prayed? Какая проблема вас привела сегодня сюда, чтобы за вас помолились? А у меня была боль внизу живота и была боль в спине.
I had pains in lower parts of my belly and in lower parts of my back. Where have you been in search of solution for this problem? Где вы искали разрешение этой проблемы? Вы ходили ли к докторам? Да, я ходила, мне доктор сказал, что мне надо делать операцию. Yes, I went to the doctors and they told me I need to have an operation. What kind of operation they were supposed to do on you? Какую операцию они должны были вам сделать? Расскажите чуть-чуть в детальностях. Ну, мне должны были делать операцию по-женски. Так как у меня 18 детей, то, ну, конечно, проблема была у меня. И, конечно, много надо было работать, и меня это удручало. Я пошла к доктору, он сказал, тебе операция нужна. Ну. Because I have 18 children, I had big problems with my lower part of my belly, woman issues. And so doctor said I had to do an operation. And what happened when Pastor Mel Bond came up to you and prayed for you? What did you feel? Что случилось, что вы почувствовали, когда Пастор Мел Бонд подошел к вам и начал говорить к вам и помолился за вас? Ну, когда он начал говорить, когда ему Бог открыл, что у меня какая проблема, то я, так как сидела я на месте, я почувствовала, что мне так от пояса и вниз пошло тепло, так мне стало хорошо. When Pastor Mel Bond came up to me and started speaking to me and then praying for me, I felt like this warmth came through my body, especially on the lower part of my body. And now that you've been healed, what advice can you give to people who will watch this or watching right now? И сейчас, когда вы получили ваше исцеление, какой совет вы можете дать людям, которые сейчас вас смотрят? Ну, я бы сказала, что надо свое исцеление держать вот так, как пастор проповедовал, что меня вчера вечером, когда я пришла от служения, и меня вот вечером я почувствовала, что у меня начинается сильный приступ. И когда у меня начинается приступ, я сразу беру таблетку, потому что я знаю, что этот приступ уже я без таблетки не могу. И я вот так уже на кровати лежала, и я стала говорить, что я исцелена именем Иисуса Христа. Всякий дух болезни, он от меня ушел, и я знаю, что я исцелена именем Иисуса Христа. Amen, amen. When I came home after pastor prayed for me, I started to feel pains again, but then when I start feeling pain, I usually take pills, but that time I decided not to take pills and I start praising God that I am healed and pains were gone. We thank you, Jesus.